Среди целебных растений есть одно, название которого говорит само за себя – суставка. Так в некоторых регионах России называют сабельник болотный, мощнейшее средство от боли и воспаления суставов. Применяют его при системных заболеваниях опорно-двигательного аппарата. Как правильно применять это средство и какие ошибки в лечении сабельником могут сделать это средство неэффективным, об этом расскажем в нашем видео. В чем сила сабельника? Это растение богато витамином С, каротином, органическими кислотами, сапонином, дубильными веществами и катехинами. Также в его составе немало флавоноидов, камедии, смол и эфирных масел. Такой комплекс полезных веществ делает сабельник мощным обезболивающим и противовоспалительным средством. Но не стоит думать, что сабельник способен только снимать боль. Это растение обладает системным действием на соли, которые скапливаются в суставах. Как известно, отложение солей может спровоцировать хронические проблемы с опорно-двигательным аппаратом, которые выражаются воспалениями и снижением подвижности суставов. Сабельник связывает и выводит соли из организма, что является его уникальным свойством. Именно поэтому данное растение входит в число наиболее востребованных в народной медицине для лечения суставов. Однако не только данные заболевания поддаются воздействию сабельником. Применение в медицине. Среди иных сфер применения сабельника стоит отметить, во-первых, лечение зубов и десен. Полоскание отваром сабельника снимает зубную боль и заживляют раны ротовой полости. Во-вторых, это отличное средство при нарушении обмена веществ и расстройствах работы кишечника. В-третьих, отвар сабельника помогает при холецистите и желтухе. Его антибактериальные свойства используют в комплексной терапии при лечении туберкулеза, ангины, а местное это растение помогает заживлять раны и ожоги. Четвертая сфера применения сабельника – помощь при заболеваниях нервной и сердечно-сосудистой системы. Сабельник снимает невралгические боли при защемлениях, помогает при тромбофлебите, геморрое и мастите. Для достижения желаемого результата важно правильно заготовить сабельник, а также запастись терпением, ведь это средство накопительного действия. Именно сокращение курса лечения и ожидание быстрого результата являются основными ошибками при использовании сабельника. Дорогие друзья, цените здоровье, а мы будем регулярно помогать вам полезной информацией о его укреплении. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить важное. Как использовать сабельник? Траву сабельника можно купить в аптеке. Если же вы решили заготовить это целебное растение самостоятельно, то соблюдайте следующие правила. Во-первых, стебли и корни собирайте ранней весной до начала цветения. Также корни можно заготовить осенью, после того, как травяная часть растения уже пожухла. Во-вторых, внимательно проверяйте корни. Сабельник может долго гнить, из-за чего снаружи корень выглядит целым, а внутри уже гнилой. Разрезайте корни. Здоровые внутри белые или желтоватые, а мертвые – коричневые или черные. Что касается рецептов приготовления целебных средств с сабельником, то мы предлагаем два надежных варианта, которые помогут при подагре, артрите и артрозе. Первый – отвар из сабельника. Для его приготовления измельчите столовую ложку сухих корней сабельника, залейте их стаканом кипятка и варите на маленьком огне в течение 20 минут. Снимите с огня, накройте крышкой и дайте отвару настояться в течение часа. После этого процедите, добавьте кипяченой воды, чтобы получился полный стакан. Принимайте это средство трижды в день по столовой ложке. Курс лечения 2 недели. После недельного перерыва его можно снова повторить. Второе средство на основе сабельника применяют местно. Измельченные корни растения нужно залить растительным маслом в пропорции 1 к 2, месяц настоять в темном месте. После этого процедить и хранить в плотно закрытой темной стеклянной таре. Этой растиркой смазывают больные суставы или места ушибов 2-3 раза в день. Сабельник обычно хорошо переносится и не вызывает побочных эффектов. Единственным противопоказанием для его приема является беременность. А вы применяли это растение в лечебных целях? Расскажите о результатах.
Напишите нам под этим видео, что вы думаете по этому поводу. А чтобы не пропустить новые познавательные ролики про здоровье и долголетие, подписывайтесь на наш канал. При нажатии на колокольчик не забудьте отметить, что хотите получать все уведомления. Здоровья вам и долголетия!